Kicks. Let's go, let's go. Демонстрация того, что лучше не носить в кармане очень долго с задним стикеры пачкой, иначе они сотрутся вообще в хлам. Вот такие оформухи везде, очень мощные. Не оторвал ящик. Что тут осталось? Вот там надо наклеиться. Ничего стикеров осталось. Если честно, скучно клеить там, где стикеров почти нет. А вот тут есть спот зато. Вот эта заброшка, типа трибуна стадиона. Я бы там покрасил, если бы тут хоть один магаз был с краской поблизости. Вот здесь я закат встречал.
сегодня поедем на Патонг, и надо бы там побольше поклеить, но у меня ничего не осталось из стикеров. Но я взял Eggshell с концептуальным вандализмом. Сейчас возьмем байк и поедем. Let's go. Стикеров. О, еще ближе. Мы приехали смотреть на закат солнца. Гнали на скутерах в самый край острова, чтобы успеть. Но можно считать, что успели. Очень красиво. Но это мясо, по-другому не скажешь. Очень жестко выглядит. Но стикера тут не поклею, все-таки храм. Кажется, мы чуть-чуть не вовремя приехали. Нам стикеры не поклеить. Это ураган! Ураган! Вот с таким вот зонтиком приходится гулять. Как бы получается быть сухим. Чехол под фотоаппарат не выдержал поездки, потому что он также был старый. Видимо, он стерся до конца. Так вот он выглядит. Подумал, ну что, раз он такой стал, значит, здесь нужен новый стикер. Кастомайзинг. Спасибо.
столько у меня стикерсов наклеилось еще вне видео. Потому что очень долго приходится вот так вот подходить, снимать, включать, все остальное. Просто по старой привычке подошел, шлепнул, как по жопе, и погнал. Тут надо собираться. Как раз уж я клеил все вокруг, надо что-нибудь поклеить из того, что у меня есть. Вот такой чемодан. Иду домой из 7-Eleven. И что-то так подустал под конец, что вообще не хочется ничего клеить. Это был потрясный опыт, потрясный отдых. Спасибо всем, кто смотрит мои видосы. Надеюсь, вам было тоже интересно прогуляться по улицам Таиланда и поклеить стикеры со мной. Спасибо за аплодисменты этому ролику. Приятно, конечно, что поддерживает весь салон самолета. Ну а я на этом заканчиваю. Всем пок.